Здравствуйте, друзья! Сегодня у нас 21 января, воскресенье. И накануне, сегодня я дал интервью одному из интернет-ресурсов, в котором мы говорили в основном о проблеме «Рамштайн и танки». Это один из важнейших вопросов, которые, я считаю, сейчас стоят перед Украиной и всеми ее союзниками. И думал и здесь тоже сегодня сконцентрироваться в основном на этом вопросе. Но просмотрев новости, сенсационные новости с информпространства Украины, я понял, что нужно хотя бы кратко ответить, вернее, затронуть две темы, которые сейчас будоражат украинских зрителей, слушателей, граждан. Поэтому я бы анонсировал так сегодняшнее свое видео. Ответ Буданова, золотые яйца Резникова и Рамштайн и танки. Постараюсь, поскольку сегодня воскресенье, сделать это максимально кратко. Итак, генерал Буданов после того видео, которое я сделал по его выдающимся интервью Wall Street Journal, он сделал интервью Радио Свобода. Я вам напомню, что Радио Свобода – это американский, то есть иностранный правительственное радио, было основано Центральным разведывательным управлением. Сейчас она то ли независимая, то ли независимая. Короче говоря, считается правительственным, вернее, government, да, работающим, связанным с американским правительством. Предыдущая американская же газета. Итак, начальник военной разведки дает регулярное интервью зарубежным изданиям, где он рассказывает. В первом интервью Wall Street Journal он раскрыл агентуру, назвал Киреева агентом. А в сегодняшнем интервью Радио Свобода он раскрыл еще кадровый состав ГУР, назвав Киреева вернее, офицером, кадровым сотрудником ГУР. Но у меня сразу же возникает вопрос: генерал Буданов, он вообще знаком с украинскими законами, в частности, по-моему, есть такой закон о государственной тайне, где запрещается, или вернее, считается преступлением раскрытие агентуры, а также кадрового состава спецслужб. И ссылки генерала Буданова на то, что Киреев уже мертв, они совершенно несостоятельные, потому что многие, наверное, очень многие, даже не сотрудники спецслужб, знают, что многие операции, имена агентов, кадровых сотрудников, даже после того, как они ушли из жизни, информация об этих операциях хранится в тайне десятилетиями. Потому что такого рода информация, вот рассказав, что Киреев агент, потом кадровый сотрудник, то есть господин Буданов фактически раскрыл врагу, против которого этот агент-сотрудник Киреев работал якобы. То есть у него там были контакты, источники, причем, если верить тому же Буданову, на высоком уровне. Теперь ФСБ получила информацию, теперь она может их всех просеять и провести с ними, взять их всех в разработку и выявить, а нет ли там реально источников информации, то есть людей выявить, которые, может быть, по разным причинам помогали Украине и делились информацией. Генерал Буданов в Wall Street Journal говорил, что он приносил массу ценнейшей информации. Киреев. И вот теперь, благодаря Буданову, чистосердечному признанию, ФСБ может пройтись под всем тем источникам, с которыми контактировал в Москве Киреев, и выявить эти ценнейшие источники информации. Это провал, так, по большому счету. И это нарушение закона о неразглашении государственной тайны. Но у меня такое впечатление, что генерал Буданов даже этого не подозревает. Он так сделал еще несколько откровений важных. Вот на них я хотел бы и остановиться вкратце. В частности, отвечая на вопрос, а не может ли быть Киреев был иностранным, значит, такая ситуация, что Киреев был российским агентом.
Ответ генерала Буданова: нет, не может, потому что я знаком с ним с 2009 года. Это так, чтобы вы понимали, говорит он. Вот у меня вопрос, а он вообще понимает, о чем он говорит или нет? То есть вот был такой разведчик, это один из, вернее, шпион, сотрудник высокопоставленный ЦРУ, который работал на КГБ в 80-е годы. Это было одно из самых выдающихся достижений внешней разведки КГБ. Кстати, его завербовало. Он был завербован той резидентурой, в которой я тогда работал. Олдридж Эймс. Так вот, значит, когда вскрылось, а его сдали из Москвы, его долго искали, его же сотрудники, сидящие рядом с ним, потому что было подозрение, что идет именно из этого дела утечка информации. Ну и потом его сдали. Но это другой уже разговор. Так вот, его знали десятилетиями те, кто с ними работал. Не с 2009 года, а гораздо больше, дольше. И тем не менее, вот оказалось, что он шпион. А до него был Ким Филби, известный агент КГБ, один из руководителей британской разведки, которого знали его сотрудники еще тогда, когда он был студентом университета, потом в течение всей его карьеры. И потом, с удивлением, узнали, что он шпион КГБ только тогда, когда он сбежал в Россию и объявился в Москве. Но взять еще полковник Пеньковский, которого прекрасно знала жена очень долго, тесть, его покровитель, один из высших военных руководителей вооруженных сил Советского Союза, который знал его еще со времен Второй мировой войны, и он пребывал у него под покровительством, Пеньковский, у этого маршала. И это не помешало Пеньковскому, в конце концов, оказаться агентом британской и американской разведок. Поэтому ссылка на то, что я его знаю с 2009 года, это какой-то прямо детский сад. То есть похоже, что господин Буданов даже не знает общедоступную историю разведки. Второй аргумент, почему он считает, что Киреев не был российским агентом. С ним общались другие высокопоставленные сотрудники ГУР. А почему не общались с ним? А потому что господин Киреев, мало того, это то, что меня потрясло, он его сделал офицером, Киреева, то есть банкира братьев Клюевых. А вы же знаете, кого такие люди, как Клюевы, берут в банкиры, которые, значит, на твоих деньгах человек сидит, то есть он должен быть кровью проверен, да? Тут не о патриотизме идет речь, о больших деньгах. Вот его туда взяли в кадровый аппарат. В офицеры сделали его офицером ГУР. Зачем его сделали? В чем была оперативная необходимость? Ведь был он, как говорит Буданов, агентом. Агенту ставится задание, он выполняет, приносит результаты этого выполнения, все, ему ставится новое задание. В чем разница между агентом и офицером? В том, что агент, он только получает от своего руководителя, офицера, хендлера, да? Он получает только ту информацию, которая необходима для выполнения его задания. А офицер, который вхож на остров, известное знание, он имеет доступ к совершенно секретной информации в ведомстве. Господин Буданов его еще представил другим высшим должностным лицам ГУР, которых Киреев, будучи иностранным агентом, использовал для информации, в качестве источников информации. Вы понимаете, что случилось? Непроверенного человека, мутного, который, скорее всего, был российским агентом, втащили в кадровый аппарат ГУР, то есть самое сердце. Это провал из провалов. То есть такого безумия я не знаю в истории ни одной спецслужбы мира. И вот, значит, второй аргумент. Но он же еще встречался и был знаком с другими руководителями ГУР, поэтому он не мог быть. Но детский сад, кино и немцы. Ну и третий, самый убийственный аргумент. Он прошел проверку на полиграфе. Подтвердил, что все нормально. Опять-таки, вот она губит отсутствие
профессиональной подготовки. Потому что если бы его готовили, господина Буданова, где-нибудь, ну, хоть бы в школе, каких-то курсах, хотя бы краткосрочных, он бы, наверное, знал, что вот тот же самый Олдридж Эймс, он дважды в ЦРУ, в то время, когда он работал в те годы на КГБ, он дважды прошел проверку на полиграфе в Центрально-разведывательном управлении, в котором это делается профессионально. Люди знают, как это делать. Его научило КГБ, как это делать. То есть это немножко тренировки, и ты можешь это все обойти. И к удивлению, моему удивлению, генерал Буданов об этом не подозревал. Ну и теперь вот возникает вопрос. Я вот представляю, американцы, сотрудники спецслужб американских, которые так или иначе сейчас контактируют с представителями украинских спецслужб, они сейчас читают это на страницах американского же издания «Радио Свобода», и они в шоке. Они в шоке от того, что вот такое может делаться, твориться в ведомстве, с которым они сотрудничают во время войны, кровавой войны. И вот вопрос, как дальше с ним можно сотрудничать, когда он не понимает, что он делает, о чем он говорит, и, в конце концов, что он вообще говорит. Причем он рассказывает вот эти секреты государственные, да, нарушая законы Украины, иностранному изданию. Сделал одно заявление за интервью в Wall Street Journal, глупейшее. И теперь следующее идет одно за другим. Поэтому не знаю. То есть я считаю, что этим интервью генерал Буданов нанес сокрушительный удар по имиджу своей организации, которая, должен вам сказать, раньше имела очень хорошую репутацию здесь. Но прослушав вот это все, я даже не знаю, то есть это детский сад просто. И вот как с ним работать, как с ним заниматься серьезными делами, это большой теперь вопрос. Самое убийственное, повторяю, что вот взяли непроверенного человека, который работал на братьев Клюевых, то есть украинцы, они знают, кто это такие, они понимают, какой должен быть человек, который занимался мутными финансами братьями Клюевыми, и втащить его в офицерский аппарат, в кадровый аппарат ГУР, но это да, это сильно. То есть так по большому счету я вижу здесь две причины. Первая, извините за выражение, за бабки. Купил Киреев эту должность. Потому что, она не нужна была. Не нужна была ГУР. Но не нужен был ГУР в качестве офицера. Хотите вы использовать его в качестве агента? Ну, используйте, но на кой черт его втаскивать и давать ему доступ к совершенно секретной информации на острове, это просто загадка. То есть, и другое, я могу понять, зачем Кирееву это надо было. Вот для того, если он агент ФСБ или СВР российского, вот ему позарез надо было стать офицером, для того, чтобы получить практически неограниченный доступ до самых сокровенных тайн, которые хранятся в сейфах Главного управления разведки Министерства обороны Украины. Следующий вопрос о золотых яйцах. Вы, наверное, все знаете, да, вот сейчас это все разгорается, этот скандал, была информация, я ее вчера прочитал, о том, что Министерство обороны Украины, руководитель которого министр Резников, закупало продукты для ВСУ по ценам в 2,5-3 раза выше розничных. В частности, яйца. Одно яйцо, как было написано в этой статье, в розницу стоит 7 гривен. Министерство обороны покупало за 17. Но я вам скажу так, это дело имеет все признаки широкомасштабнейшего воровства. Потому что нечто подобное несколько лет до того проделалось в России. Пригожин, известный всем сейчас, будучи поваром Путина, получил подряд на поставки, в
том числе продовольствия, для Министерства обороны и стал миллиардером. Тут, вот в случае Министерства обороны Украины, тут тоже пахнет миллиардами, поскольку речь идет о поставке продовольствия для вооруженных сил Украины. Но тут дело хуже, потому что надо сказать вот что. Министерство, то есть бюджет Министерства обороны Украины, оно, ну я не знаю, на 100%, но очень близко к тому, оно основано на помощи, которую Украине оказывают Соединенные Штаты Америки и другие страны НАТО. Я вам рассказывал в предыдущих видео, что с экономикой в Украине дела плохо. Украинская же сторона рассказывала, что ежемесячная, по-моему, дыра в бюджете страны около 5 миллиардов. Для того, чтобы их покрыть, Евросоюз выделил, по-моему, я могу ошибиться в цифрах, плюс-минус, но суть-то. То есть вот эта вся дыра, она должна покрываться и покрывается иностранными вливаниями денежными Евросоюза, Соединенных Штатов. Кроме того, значит, последние месяцы ситуация усугубилась еще тем, настолько, что украинская сторона попросила американцев взять на себя обязанность прямой выплаты каждому гражданину Украины денежного содержания в размере $50 в месяц. Каждому гражданину. Ну, а до сих пор то, что уже утверждено, и та помощь, которая оказывается, она включает в себя зарплаты государственным служащим Украины, что включает в себя зарплаты сотрудникам Министерства обороны, включая министра Резникова. Таким образом, вот, если там шел дерибан, то это был дерибан в том числе американской и европейской финансовой помощи во время войны. Что делать в этой ситуации? Но я вам говорил раньше, что о том, что в Украине вороватое чиновничество, это ни для кого не секрет на Западе. Но сейчас ситуация такая, что уже не до сантиментов. Но нельзя воровать бесконечно и столь нагло. Поэтому та же Америка, понимая, что коррупция – это болезнь, клептократия – это болезнь, ее интересует, а лечится ли она. То есть проблема здесь может быть не столько в самом факте воровства, столько с тем, что за ним последует. Если за этим последует честное расследование и наказание, это окей. Если же это дело будет положено под ковер, накрыто, американцы прекрасно знают, что такое cover-up. Это, значит, положить дело под ковер и скрыть преступление. А это само по себе преступление. Так вот, значит, я вижу два варианта. Или это дело будет расследовано, ну и тогда это все можно будет объяснить в Конгрессе Соединенных Штатов, когда в Палате представителей, вы знаете, какая там ситуация, будет обсуждаться очередной пакет помощи Украине. А если это закончится пшиком, так как, кстати, вот совсем недавно громадное объявление о раскрытии разворовывания в промышленных масштабах гуманитарной помощи в Запорожье, в Запорожской области, потом туда съездил Арахамия, и, как писали в средствах, украинских средствах массовой информации, туда съездил Ермак, и все это дело заглохло. Так вот тогда, если так случится, то это будет большой, толстый, ржавый гвоздь в помощь, в американскую помощь Украине. То есть это будет царский подарок Путину и царский подарок группировке МАГА в Конгрессе, в Палате представителей, которая пришла к власти под лозунгом Ницента Украине. Почему я считаю, что там все признаки, пока вот поверхностные признаки действительно преступления дерибана. Ну, судите по себе. Судите. Значит, закупка продовольствия
денег там огромное количество. С кем заключается контракт? Заключается с фирмой явно прокладкой, у которой уставной фонд, по-моему, тысячу гривен. В пересчете, я так пересчитаю, не граждан, для неграждан Украины, граждан других стран, это примерно $33 3 цента. Вот на такой уставной фонд была образована эта компания, которая получила вот этот многомиллиардный контракт. Ну, понятно, что это прокладка. Более того, значит, шеф этой компании или владелец такая же темная личность, которая, ну, ничем не зарекомендовала себя как действительно надежный, серьезный бизнесмен, чтобы получать такие контракты. Хотя есть в Украине большие организации, которые торгуют, установлены большие добросовестные организации, которые легко могут выполнить этот заказ. Но понадобилась прокладка. Но затем со стороны Министерства обороны контракт подписал некто Богдан Хмельницкий, на минуточку, который за несколько месяцев до этого у него проводили у него обыск, когда он подозревался в разворовывании на каком-то контракте по закупке обмундирования для тех же ВСУ. Ну, я не знаю, чем закончился тот предыдущий кейс, то дело, но в конце-то концов, ну, ладно, репутация-то, она вся как-то как пятно остается, но неужели не нашлось в Министерстве обороны другого человека, который мог бы подписать этот контракт? Нет. Значит, это обычная практика коррупционных сделок. Человек прокалывается на одной сделке, на него есть компромат, поэтому его спокойно можно кидать в прорыв на другую коррупционную сделку, будучи уверенным, что он не сорвется с крючка. Вот такая, господа, сложилась ситуация. То есть, так, в нормальном бы государстве министр Резников был бы временно отправлен в отпуск, а так, если бы это был особо щепетильный в вопросах чести человек, то он бы подал бы в отставке, потому что не усмотрел, по крайней мере. Хотя я им должен сказать, что дерибан такого масштаба, он переходит границы даже Министерства обороны. И министр пошел бы на него только в том случае, если бы он имел крышу еще выше. Короче говоря, за всем этим смотрит, я теперь уверен, правительство Соединенных Штатов. Американское посольство в Киеве обязано было проинформировать Госдепартамент по этому поводу. И каждый сидящий там сотрудник этого посольства, представляющий другие ведомства, также отправил то же самое. То же самое я имею в виду и Пентагон, там и другие организации, ФБР. Я теперь не знаю, откровенно говоря, какими глазами министр Резников будет смотреть в глаза своему партнеру, генералу Остину. Вот генерал Остин в своем министерстве, ну, никак бы не мог бы позволить вот такую аферу. Ждем результаты. Но что-то вот та реакция, которая сегодня уже прозвучала от Министерства обороны, она мне подсказывает, что пойдут традиционным путем. Образуют группу в Верховной Раде, главой ее назначат депутата Безуглую, и там это дело и сгинет. Ну, а потом придет через некоторое время 45 миллиардов, которые еще есть на помощь Украине, где-то закончится к концу лета. А потом ждите. То есть это мина замедленного действия. Вот это и есть. Это не ИПСО. Вот министр Резников любит это слово ИПСО. То есть на всех там оговаривает, психологические операции. Вот это то, что произошло под его руководством, в его ведомстве. Это не ИПСО, это диверсия. Диверсия, которая поставила под угрозу помощь Соединенных Штатов Украине в условиях кровавой войны. Ну и теперь перейдем. Рамштайн и танки. Значит, тут надо развеять некоторый туман, который появился.
Поэтому расскажу вам о последнем. Значит, смотрите, послушал я тут многих экспертов, генералов, политиков, и вот что получается. Тот пакет, который сформулирован и выделен на Рамштайне, это оружие, его номенклатура отражает ту концепцию, которую США и НАТО разработали еще в 70-е годы. Называется эта концепция «Assault Breaker». То есть, когда советские танки вторгаются через ГДР в Западную Германию, вот эта группировка, состоящая из этих видов вооружений, которые сейчас выделяются в Украине, должна была отразить эту атаку и перейти в наступление, преодолеть оборонительные сооружения врага, то есть Советского Союза. И, то есть вот эти машины, виды оружия, они должны были уничтожить любой вид советского танка. Потому что тогда танки – это была главная тогда ударная сила в Европе. Значит, что туда входит? Туда входят бронемашины, БМП, БТРы, затем машины сопровождения инженерные, мостоукладчики, потом то, что они называются, я не знаю, как это по-русски или по-украински, это по-американски называется плуг, то есть это вот тральщик какой-то, который, ну, как плуг, он тащит это все по полю для того, чтобы разминировать. Миноуничтожители, извините за выражение, но это так. Затем мостоукладчики, ну и прочие. Плюс еще некоторые системы ПВО, театра военных действий локального, ну и так далее. Но все это не стоит ничего без танка. В этой системе, в этом наборе обязательно должен быть большой battle-танк, как они говорят, основной боевой танк. Ну вот, значит, смотрите, какая ситуация. Американцы анонсировали эту помощь на 2,5 миллиарда, поэтому если танка там не будет в этом пакете помощи, то это 2,5 миллиарда, выброшенные на ветер. Американцы и вообще европейцы люди рациональные, поэтому я не могу себе представить, что там, в конце концов, танка не будет. Он обязан там быть. Танк, как вы знаете, вот, заминка, Германия. Почему так себя повел Шольц? А дело именно в Шольце, потому что буквально накануне, за несколько дней до Рамштайна выступал Роберт Хабек, заместитель, вице-канцлер Германии, заместитель Шольца, который фактически сказал, что все, решение принято, все нормально. То есть своим вот этим сживанием некой субстанции господин Шольц, он фактически создал трещину, раскол внутри своей собственной правящей коалиции. Он загнал Германию в угол, загнал серьезно. Польша пошла на конфликт и серьезный, объявив, что даже если Германия не поставит эти свои леопарды, то Польша сделает это в одностороннем порядке. Ее, скорее всего, может поддержать Финляндия. То есть это незаконно, это реально было бы незаконно, потому что во всех этих контрактах есть так называемый end-user, то есть конечный пользователь. Во всех этих контрактах написано, что пользователь, то есть в данном случае Польша, не имеет без разрешения продавца отчуждать, передавать, продавать и так далее эти танки никакой третьей стороне. То есть это серьезнейшее нарушение контрактного права, правил торговли оружием по всему миру, но это трещина в самом НАТО. И если это произойдет, а Польша объявила, что она поступит принципиально, и я полностью на стороне польского руководства в этом вопросе, то это будет удар по НАТО, по единству тому НАТО, которое это единство, значит, восстанавливалось после ухода Трампа, нанесшего по этому единству сильнейший удар, ну и особенно с началом российской агрессии против Украины. То есть Шольц поставлен ну, просто в невыносимые условия. Причем
то, что он говорит, и то, что говорится от его имени, оно уже потеряло весь смысл и вызывает, смех. То есть понятно, что человек ищет отговорки, причем глупые, умные отговорки закончились. Но вот, смотрите, вы же помните, как это все происходило сначала. Пусть какая-то другая страна, типа НАТО, сделает первый шаг, и тогда Германия разрешит леопарды. Британия сделала этот шаг. Шольц выдумал другое. Теперь пусть Америка делает этот шаг. И тогда мы, значит, это все сделаем. Понятно, что это разговор. Почему это делается? Я вижу из того, что я читаю, вижу, слышу, две причины. Первое. Действительно, некоторые опросы общественного мнения показывают, что в некоторых кругах германских избирателей царят такие настроения, что надо с этой помощью заканчивать или сворачивать ее. Я имею в виду Украине, потому что, экономика такая. Есть также мнение, что подспудно там в некоторых промышленных кругах теплится надежда, что можно закончить войну побыстрее, и возобновить поставки газа там и нефти. Хотя это сомнительно, потому что, с другой стороны, вы видите, что Евросоюз, он вырезает просто Российскую Федерацию из своей экономической жизни полностью, превращая ее в отхожее место западной цивилизации. Это стратегическая линия, и возвращение России обратно в экономическое пространство Европы просто немыслимо. Я уж начинаю думать страшные вещи там, о деятельности советской разведки в былые годы, 80-е, 70-е, не дай бог, потому что передо мной все время всплывает этот образ Гюнтера Гийома, личного, самого доверенного человека при канцлере Бранте, который оказался шпионом Штази. Но сейчас, значит, Шольца поставили в угол, со всех сторон несутся проклятия, причем жесточайшим образом, в том числе среди стран НАТО, в том числе от руководства Соединенных Штатов. Я как вспоминаю, когда я смотрел интервью генерала Остина после Рамштайна, когда он говорил, что Германия не приняла решение, я видел на его лице явное разочарование, досаду и раздражение. А Остин – это не просто четырехзвездный генерал, это еще дипломат, который умеет держать, так сказать, строй. И вот видимость этого, проявление этого раздражения, досады, она свидетельствовала о том, что это даже в значительной степени для него позиция Шольца, в Рамштайне, вернее, представителей его Шольца, было в какой-то степени неожиданности. Все были уверены. Значит, что происходит дальше? Как я сказал, значит, давление на Шольца, в том числе не совсем обычными, я бы сформулировал так, методами. Там к нему выехала вчера, как мне сказали, группа уважаемых людей, которые вот вчера начала, сегодня должна закончить, провести соответствующую разъяснительную работу. Газета «Вашингтон-Пост» – это самая близкая к Белому дому, когда там сидят демократы. Газета к этому же Белому дому, к администрации. Значит, вчера опубликовала редакционную статью, согласно которой, значит, краткое содержание. Но если уже немцы так говорят, вернее, Шольц так говорит, пусть Америка даст танки, и все, тогда мы отпустим. Так давайте дадим им роту танков этих Абрамсов, отправим, и пусть он попробует после этого дать леопарды. То есть Вашингтон-Пост, влиятельнейшая газета, ближайшая к Белому дому, это редакционная статья, это мнение редакции. Ставит вопрос: дать танки. Выступал недавно тут генерал Кит Келлог. Это генерал-лейтенант в отставке, бывший, он был советник по национальной безопасности вице-президента Пенса. Сказал то же самое: надо поставить. Непременно, потому что без танков вот этот весь набор, он не стоит ничего. Танки и вот эти все бронемашины, БТР – это как рука и перчатки, они должны идти в комплекте. Но тут проблема. Вот я хочу, чтобы вы поняли, потому что я посмотрел тут с мнением выдающихся специалистов в бронетанковом деле со стороны НАТО. Вот что они говорят. Во-первых, нужны танки быстро.
Во-вторых, танки должны быть неприхотливые, у которых ремонтная база рядом. Ну и которые в изучении, как с ними пользоваться, в ремонте, в поддержке их в рабочем состоянии проще. Это такой танк только один, Леопард. Но один пример вам приведу. Вот на учениях Reforger, это крупнейшие учения были, сейчас они немножко в другое, Defender Europe называется. Ну, смысл один и тот же. Вот сопоставление Абрамса и Леопарда. Для Абрамса его нельзя заправить из канистры. Леопард можно. Для Абрамса необходима специальная машина, заправщик. И если большое количество Абрамсов, для них нужна колонна этих машин, потому что пробег Абрамса 200-250 километров, и надо его заправлять. Это колоссальная проблема. То есть вот это весь конвой, это машины, потом нужны еще машины, у них есть специальные машины, которые там подбитые, поломанные Абрамсы вытаскивают. Это громаднейшая машина, которая там в 2 раза больше, чем сам Абрамс. Ну и вообще он такой, вот разница между ним и Леопардом, это как разница между Ламборгини и, скажем, Тойотой. И Хондой, понимаете? Где-то так. То есть однозначно для Украины нужны леопарды. Причем здесь подчеркивается, что Украине нужен один танк. Вернее, один тип танка. Их нужно много, но это должен быть один тип танка, потому что логистика для него, учитывая, что в Украине нет вообще для них никакой логистики, она сложнейшая. И вот опытные эксперты, бывшие танкисты говорят, что если там будет 2-3 танка, и для каждого из них делать отдельную логистическую цепочку, то все это завалится на 2-м же месяце. То есть однозначно речь идет, если о мобильных наступательных операциях, если речь идет о том, чтобы эти танки были поставлены, потом там остались на вооружении у страны, и если это надо было делать быстро, нужны только леопарды. Но, тем не менее, значит, вопрос сейчас стоит так. Сильнейшее давление на Шольца. Американцы, да, кстати, должен сказать, последняя точка над «и». Вчера президенту Байдену был задан вопрос о танках. Он куда-то там перемещался. Ему быстрый вопрос. Как там насчет танков? Ответ. Краткий и емкий. Украина получит все, что ей необходимо. То есть вопрос о том, что Соединенные Штаты могут и должны, если немцы уж совсем заортачатся, поставить хотя бы роту своих танков для того, чтобы лишить Шольца любого предлога очередной раз увильнуть от ответа. Но нам нужны леопарды. Их 2000, они проще, то есть их быстрее можно изучить, быстрее бросить в бой. Теперь, когда бросать в бой? Появилась информация, что Соединенные Штаты, вернее, командование, Пентагон посоветовал руководству ВСУ придержать сроки контрнаступления до тех пор, пока американская помощь и вообще натовская не поступит в полном объеме. То есть не начинать контрнаступление до вот того, как это все свершится. Ну вот, собственно говоря, и все, что я вам хотел рассказать на настоящий момент. Поэтому, как всегда, слава Украине и ее вооруженным силам, враг будет разбит, победа будет за нами, Мордор будет разрушен, когда этого был разрушен Карфаген. А вам, дорогие друзья, выдержки, мужества и уверенности, что мы победим. И совсем уже в заключение, все-таки вот, учитывая тему золотых яиц, хочу вам еще высказать вот на основании того, что мне иногда пишут, я уже говорил об этом, но надо, видимо, повторять. Понимаете, клептократия – это болезнь, это смертельная болезнь, это, ну, как наркомания.
Как можно удержать наркомана от наркотиков? Как можно держать клептократа от того, чтобы он не воровал? Нужно и того, и другого держать под жесточайшим контролем, как под микроскопом, чтобы он знал, что он виден. Шаг влево, шаг вправо, все. Понимаете? Поэтому в этих условиях тезисы «не на часе», «не надо раскачивать лодку, нашу крысу тошнит», это как в России, или «не надо раскачивать лодку, нашего вора тошнит», это все не работает. Это все вот тезисы клептократов, автократов, которые держат народ за лохов, типа молчите, потому что сейчас не время. И пока вы молчите, они будут вот... Потому что сколько говорится, я на этом канале только сколько об этом говорю. И на тебе, после всех этих разговоров, то есть браво отвечали, что а как мы можем воровать? Попробуй укради гаубицу, да, попробуй укради Патриот, систему Патриот. Да никто ж, это же не надо юродствовать, никто же не говорит о воровстве гаубицы или батареи Патриот. А вот на яйцах можно сделать миллиарды. Поэтому, господа, за ними нужен глаз да глаз и нужен контроль. Контроль прессы, контроль общественности. И если кто-то говорит, что не надо об этом говорить, потому что об этом узнают на Западе и прекратят помощь, это тоже неправильно. Потому что на Западе знают о потенциальной, по умолчанию, о уровне коррупционности. Поэтому им нужно что? Им нужно, чтобы любое проявление этой коррупционности пресекалось, и виновные несли наказание. Тогда это будет использоваться нашими друзьями в том же Конгрессе Соединенных Штатов Америки как свидетельство прогресса. И этим можно будет ответить представителям МАГА, которые будут кричать «коррупция», а им будут отвечать: ну так борьба же идет, у нас тоже есть коррупция, но мы же с ней боремся, так же и в Украине борются. Вот. А загонять дело под ковер и кричать «это не мы», сейчас депутат Безуглая со всем этим разберется, и там это дело все умрет. Это смерть, господа. Это поражение. Вот это поражение. Ну, еще раз. Всего лучшего. Победа будет за нами. До новых скорых встреч.